Продолжаем освещать самые заметные события. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах выпуска. В село Соскалах на борьбу с пожаром направлены силы МЧС и службы спасения. Там во время заправки загорелся бензовоз. Огонь перекинулся на нефтебазу. Создание агентства по развитию Чурапчинского улуса одобрил Айсен Николаев. Глава Якутии посетил район с рабочим визитом сегодня. Рукоходы, специальные гамаки и горки и уникальную площадку для занятий адаптивной физкультурой открыли в Якутске. Для тушения пожара на нефтебазе в село Соскалах направлены силы МЧС и службы спасения. Там сегодня днем произошло возгорание автоцистерны во время заправки бензовоза. Затем огонь перекинулся на вертикальную емкость нефтебазы. С места происшествия эвакуировали 400 человек, которые проживали рядом с местом происшествия. По данным пресс-службы МЧС России по региону, в тушении огня задействованы 42 человека и 8 единиц техники. Площадь пожара составляет примерно 100 квадратных метров. Не допустить угрозу жизни и здоровью населения. Такое поручение дал глава региона Айсен Николаев во время экстренного совещания комиссии по чрезвычайным ситуациям. Также режим ЧС наслежного уровня объявлен в поселке Соскалах. На экстренном совещании глава республики поручил развернуть в селе эвакопункт. Сейчас стоит вопрос о дальнейшем хранении нефтепродуктов. Помимо этого, Айсен Николаев дал поручение Алексею Колодезникову решить вопрос с началом отопительного сезона в этом населенном пункте, чтобы старт дали без задержек на особом контроле и ликвидация последствий пожара. Я думаю, что у нас представители прокуратуры и так далее тоже получат поручение, в принципе, принять все меры для расследования вот этого случая, причин, приведших к вот этой серьезнейшей ситуации. Вот, коллеги, к сожалению, это у нас не первое возгорание на таких объектах за последнее время. И, Дмитрий Дмитриевич, здесь я уже вижу, что определенная расхолаженность есть со стороны ГУПа, так, и вообще со стороны наших структур, связанных с коммунальным хозяйством. Соответственно, меры необходимо будет потом принять, и вы уже внутренние свои расследования все начинаете. Но в первой половине дня Айсен Николаев работал в Чурапчинском улусе. Глава региона с утра посетил крестьянское хозяйство в Хатылынском наслеге, осмотрел, как организованы сенокосные угодья. Там же руководитель республики провел совещание по вопросам кормозаготовительной кампании в Чурапчинском районе. В селе Харбала Айсен Николаев встретился с семьей Кривошапкиных, участниками пилотного проекта по развитию семейной экономики. Затем делегация переместилась в Чурапчинскую среднюю школу. Там главе республики презентовали проект Фонда по развитию сельского хозяйства в Улусе. Сам проект агентства по развитию Чурапчинского района Айсен Николаев одобрил и отметил, что его суть заключается в поддержке и развитии сельского хозяйства. Предлагается в эту отрасль внести вопросы экономики, финансов, юридической защиты, информационного сопровождения, а также возможность цифровизации. Поручение о полной поддержке и содействии данному проекту было дано правительству республики и финансовым институтам. Мы коренным образом меняем систему субсидирования сельского хозяйства в части вот как раз заготовки молока. Многие годы мы относились к сельскому хозяйству, знаете, как к какой-то второстепенной отрасли экономики, даже, можно сказать, больше социальный его смотрели смысл сельского хозяйства. Лишь последние годы, последние, наверное, десятилетия мы начинаем смотреть на него как на отдельную отрасль экономики. Задача сельского хозяйства не только социальная, так, а важная очень экономическая задача, то, конечно, для решения этой задачи мы должны сюда, в эту сферу, привнести вопросы экономики, финансов, юридической защиты, информационного сопровождения, цифровизации целой отрасли. Без этого развитие любой отрасли сегодня невозможно, тем более такой трудоемкой, как сельское хозяйство. 46 случаев коронавируса зафиксировали в Якутии за минувшие сутки. Об этом сообщила заместитель руководителя регионального оперштаба Ольга Балапкина сегодня. Так, в Якутске 22 новых случая, в Нерюнгринском районе 5, в Мирнинском районе 4 заболевших. В Татинском, Вилюйском, Верхневилюйском районах по 3 случая. По одному в Абыйском, Нюрбинском, Хангаласском, Усть-Алданском, Оленёкском, Намском районах. Все ближайшие контакты выявлены и изолированы. Также Ольга Балапкина сообщила, что в Якутию прибыла вакцина от гриппа и ОРВИ и призвала якутян не создавать очереди во время получения прививки, в том числе, так как в поликлинике работают по предварительной записи. Мы просим вас, и обращаются к вам все главные врачи всех практически поликлиник и города Якутска, и республики,
не создавать очереди, всех пригласят. И, соответственно, мы утвердили соответствующий приказ Министерства здравоохранения Республики, по которому вакцину к концу месяца можно будет получить и на дому. Но мы считаем, что такая возможность, она предоставит нам, ситуацию, при которой мы сможем достаточно четко улучшить и санитарно-эпидемиологическую ситуацию, потому что все-таки при хождении по больницам есть достаточно большой риск, в том числе как распространения коронавирусной инфекции, так и гриппа. 3 объекта культуры и 2 памятника архитектуры ремонтируют в столице региона. Связаны работы с подготовкой к празднованию столетия Якутской АССР. Ремонт ведут за счет федерального бюджета. В программу попали Саха-академический театр, театр коренных малочисленных народов Севера и Якутская балетная школа. На этих объектах меняют отопительную систему, покрытие полов, окна и двери. Работы продолжатся и в следующем году. На сегодня все идет по плану, нет никаких отставаний от графика. Всего, как отметил первый замминистра культуры региона Владислав Левочкин, из федерального бюджета на эти цели предусмотрено более 160 миллионов рублей. Все работы проводятся в соответствии с установленной дорожной картой, отставаний нет. Были небольшие отставания по поставке, но в настоящее время все необходимые материалы уже достигли учреждения, они находятся в Якутске и планово проводится собственная работа. В следующем году тоже в этих же объектах, это второй транш будет федеральное финансирование, тоже в таких же объемах будет проводиться ремонт других помещений и в том числе создание условий для того, чтобы наше театральное зрелищное учреждение, балетная школа улучшили условия для работы. Благодаря компании «Алроса» в Якутии реализуется ряд важных соцпроектов, в том числе и в сфере образования. Ежегодно компания вкладывает в социальную сферу республики около 10 миллиардов рублей. При непосредственном финансовом участии «Алроса» в столице республики будет построен парк будущих поколений, который станет инновационным образовательным кластером. В рамках проекта в Якутии уже сегодня реализуется уникальная программа по развитию у детей навыков креативной экономики. Мы решили, что, не дожидаясь ввода парка будущих поколений, приступили к разработке концепции образовательного центра и разработали его в рамках акселерационной программы «100 городских лидеров» Агентства стратегических инициатив, где вошли в топ-5 лучших проектов городского развития по всей России. Сначала у нас была просто идея, но теперь наш проект смог выйти на уровень, когда уже появилось четкое представление о нашей образовательной программе, как мы будем это реализовывать, что нам нужно опробировать, что будет нашими ключевыми преимуществами. И сейчас мы планируем в сентябре открыть MVP, такой минимально жизнеспособный продукт, выбрать одно направление, чтобы уже опробировать те фишки, которые мы выработали во время Skills Camp. Тем временем 75% школ республики прошли проверку на готовность к учебному году. Помимо привычных правил пожарной безопасности, технического состояния здания и оснащенности школы, теперь обязательны медицинские рециркуляторы. С учетом новых условий изменятся графики занятий и посещения столовой, увеличится число дезинфекций помещений. Каждая образовательная организация определяет и формы обучения, и формат, то есть применение это дистанционных образовательных технологий, либо исключительно внешкольное обучение, то есть через семейное образование. Все это регламентируется на уровне образовательной организации, непосредственно во взаимодействии и согласии родителей. В 25-й школе города Якутска заявлений на дистанционное обучение от родителей пока не поступало. Между тем, этот учебный год будет несколько отличаться от прежних. Время начала занятий не будет единым. Чтобы исключить скопление детей в коридорах, уроки для классов будут начинаться с разницей в полчаса. Таким образом, кто-то будет приходить в школу к 8 утра, а кто-то к 8:30. Если раньше старшеклассники перемещались по аудиториям в зависимости от предмета, то сейчас получать знания будут в одном кабинете. Выбрали смешанное обучение. Это касается, часть занятий будут проводиться очно группами, часть дистанционно. Дистанционное обучение пойдут такие предметы, как одночасовые, это как коммерция, музыка, ИЗО, ОРГС, технология и так далее. И также мы на дистанционное обучение будем
направим в неурочную занятость. Уникальная площадка для занятий адаптивной физкультурой для детей с диагнозом детский церебральный паралич открылась в Якутске. Она появилась благодаря гранту президента России на территории Республиканского реабилитационного центра для детей с ограниченными возможностями здоровья. На презентации площадки присутствовал мой коллега Александр Хавренко. Рукоходы, специальные гамаки и горки – все эти вроде нехитрые приспособления помогают детям с диагнозом детский церебральный паралич заниматься физкультурой и улучшать качество жизни. Все объекты на площадке разрабатывались и создавались под руководством и наблюдением специалистов-медиков. А значит, они совершенно безопасные и действительно приносят пользу. Команда проекта состоит из высококвалифицированных специалистов. Евсеева Аиза Владимировна, она как заместитель председателя общественной организации «Искра», врач по лечебной физической культуре. Марковчина Мария Юрьевна, кандидат медицинских наук, врач-ортопед. Николаева Евдокия Михайловна, специалист по продвижению, специалист по гормонотерапии. Площадка состоит из нескольких зон. Зона рукоходов, где дети развивают силу рук и учатся ходить. Зона гамаков создана для улучшения координации и исправления осанки. Зона с горками поможет детям с тяжелой формой заболевания научиться ползать. Онлайн-мастер-классы мы проводили и по рукоходам, и по гамакам. И у нас уже есть первые результаты у родителей. Некоторые родители уже приобрели такие гамаки. Некоторые родители сами шили по этим эскизам, начали дома заниматься, и у них хорошие результаты. Даже мамочки сами занимаются, и они очень довольны. Специалисты центра уверены, что с появлением новой площадки еще большее количество детей сможет пройти реабилитацию и улучшить здоровье. Конечно, уникальность этого проекта в первую очередь тем, что она предназначена для детей с различными абсолютно формами двигательной активности, то есть как от легкой, так и до тяжелой степени. Двигательная активность у детей, конечно же, в первую очередь движение – это жизнь, но дети с поражением центральной нервной системы, с диагнозом ДЦП, для них это еще и социализация. Учитывая то, что площадка предназначена как и для легкой степени детей с поражением центральной нервной системы, опорно-двигательной, то происходит точно также социальный контакт. То есть идет напрямую общение с другими детьми. Сегодня президент России Владимир Путин лично поддерживает социальные инициативы граждан. Фонд президентских грантов принимает заявки со всей страны, но Дальний Восток традиционно лидирует. На этот проект из средств фонда перечислено 494 тысячи рублей. Площадка мобильная, и в холодное время года все объекты перенесут в здание, а значит, дети с серьезными заболеваниями смогут заниматься на ней круглый год. Александр Хавренко, Владимир Павлов, Якутск. Региональный филиал Почты России закупил для почтальонов новые аппараты для отпугивания собак. Теперь почтальоны, которые разводят подписные издания и письма по частному сектору, надежно защищены. Как работают устройства, выяснял Дмитрий Тымыров. Антон в Почте России почти 4 года. За это время он уже создал свой алгоритм работы. Самое главное, чтобы успеть раскидать все письма и газеты по адресам, надо приходить на работу пораньше. Первым делом он сортирует все письма и газеты по блокам и адресам. Потом выстраивает маршрут. И уже к 9 часам выдвигается в город. Его зона обслуживания – это частный сектор. Участок у меня большой. Готовлюсь за день заранее, потому что, например, вот этот я вот уже, если я сегодня начну возить, я, наверное, вот это уже не успею. Поэтому надо вот приготовить сначала вот что-то одно. Вместе с водителем работает в тандеме. В сумке у почтальона в основном лежат письма, газеты отдельно. По словам Антона, самое сложное – это найти адрес. Бывает, что на поиски дома иногда приходится идти по закоулкам и опасным местам. В частном секторе еще вот в чем сложность. Дом найти надо. Тут хорошо карта есть, но некоторых домов все равно нету на карте. Приходится искать. Вот как раз и здесь почтальоны встречаются с безнадзорными и свободно гуляющими собаками, которые зачастую нападают на них. Почта России уделяет большое внимание безопасности своих сотрудников. Если раньше у них при себе были электрошокеры и перцовые баллоны, то сегодня предприятие закупило новые устройства, которые, по словам Антона, хорошо себя зарекомендовали. Раньше было перцовые баллончики и электрошоки для отпугивания собак.
тоже помогало, но неэффективно. Сейчас вот новый отпугиватель собак работает очень хорошо. Вот проверяем, спасает, когда особенно вот скапливаются стаями. Когда это страшновато, когда их много, штук 6-7. Конечно, вот это вот помогает очень хорошо. Новое устройство удобное и легкое в использовании. Надо лишь нажать на кнопку. Имеет два режима, слабый и сильный. Он издает ультразвук, который и отпугивает животное. В этом году мы приобрели 700 устройств для отпугивания собак. Они работают на расстоянии до 15 метров и выдаются почтальонам в тех муниципалитетах, где существует угроза нападения животных на почтовых работников. Большее количество устройств будет выдано сельским почтальонам. В городских отделениях устройства получат те почтальоны, которые работают в частных секторах, где существует повышенная угроза нападения бродячих собак. Всего 124 новых устройств останутся здесь, в Якутске. Всю остальную часть отправят в районы Якутии, где есть филиалы Почты России. Сегодня федеральное ведомство предпринимает все меры для создания безопасных условий труда своим ключевым сотрудникам, благодаря которым создается положительная имиджевая политика. Дмитрий Тымыров, Владимир Павлов, Якутск. Общественная палата Якутии проводит акцию «Я россиянин». Она приурочена ко Дню государственного флага Российской Федерации. Главная цель акции – показать единение людей, в том числе якутян, проживающих на всей территории земного шара. Флаг – это символ того, что россияне вместе, несмотря на обстоятельства, такие как пандемия. Для участия в акции необходимо разместить в любой соцсети видео с чтением литературных произведений о России на фоне флага или с флагом в руках, а также добавить единый хэштег «Флаг России», _, Якутия. На этом наш выпуск подошел к концу. Мы следим за развитием событий. Всего доброго и до свидания.